Добрый вечер, меня зовут Львов Антон. Я занимаюсь каминами и барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. В данном видео мы рассмотрим техническую часть в каркасном доме, которую я подготовил по индивидуальному проекту для заказчика. И также смонтировал латунное обрамление и латунный вент-решетки. Что мы здесь видим? Мы здесь видим призматическую кассету производства Fairlux, которая обладает изогнутым стеклом. Также мы видим призматическое обрамление, которое полностью повторяет эту кассету. В последующем строители заказчика уложат здесь деревянный брус и облицуют это все плиточкой под сланец вот такого вот вида. Это все будет облицовано, плюс ко всему деревянный брус. Дальше. Высота камина 3 метра, это очень достаточно высоко в современном каминостроении. Верхняя часть камина будет отделана специальной доской, покрытой, дубовая доска, покрытая спецсоставом, которую заказал заказчик. Соответственно, опять же, в верхней части мы здесь видим сейчас вставлены вентиляционные решеточки, они сейчас в стрейч-пленке, чтобы они не запачкались на время монтажа, и они будут вставляться после облицовки деревом, ставятся решетки. Решетки — это необходимая часть, потому что камин с кассетой производит очень много тепла, и если это тепло из конвекционного объема не выводить, это вообще пожароопасная тема. Правильно сконструированный камин обязательно должен сочетать засос холодного воздуха, заход холодного воздуха снизу и выход горячего воздуха сверху. Через вент-решетки размером не меньше 200 на 300. Вот в данном случае у меня в руках жалюзийная вент-решетка. Соответственно, у заказчика установлена механическая ручка вьюшки. Сейчас вот здесь вот она у нас надета на сухую, будем так говорить, потому что после облицовки камнем нужно вот этот механизм будет подгонять. Это делать несложно. Строители заказчика все сделают, они молодцы. Ну и в дальнейшем вот эту вот противопожарную отступку тоже облицуют камнем другого вида, не таким. И весь наш камин будет отвечать полностью противопожарным требованиям. В данном камине использован дымоход Шидель под названием Перметр. Специальная разработка немецкого производителя Шидель. Очень хороший, надежный вариант, но это очень дорогостоящее решение, и зачастую есть российские аналоги, которые стоят процентов на 30 дешевле, ничуть не уступая данному дымоходу. Но заказчик изъявил установить самое лучшее изделие, и мы сделали так, как он хотел. В принципе, все по данному проекту. Подробности вы сможете посмотреть в фотографиях, как это мы дело собирали, и в описаниях в текстовом файле. Спасибо.